Пошло. Мне жаль, лейтенант. О, черт. Не вышло. Мне жаль, лейтенант. Ты безработный. И еще как вышло. Да? Прямо жаль, что ты не видел этот фейерверк. Круто! Сегодня отмечаем в офицерском клубе. Да уж, кажется, кое-кого повысят. Эй, ты идешь? А, знаешь, вы идите, я догоню. Мне надо сперва кое-что сделать. Ну ладно, ждем. Это последнее. Только ничего не разбейте. Кое-что из этого незаменимо. Что происходит? Где лейтенант? Капрал Сент-Джон. Простите, сэр. Ничего, сынок. Весь ключевой исследовательский состав был переведен. Переведен? Куда? Просто я принес ей то, что она мне заказала. Понимаю. Но у нас... Пойдем, сынок. Идем. Мэм, приказ полковника. Мэтт, так нельзя. Ты не можешь держать меня в заперти. Вольно, капитан. И сказал Господь Ною: войди в ковчег ты и семейство твое, ибо тебя увидел я праведным ныне предо мною. Мэтт, ну что вы говорите? Простите, лейтенант. Нельзя же, полковник, стойте! Эй! Все нормально. Нормально. Мэм, я принес вам те материалы. Идемте, за мной. У меня новая задача. Это будет яд. Помните, эти материалы смертельно опасны. С ними надо очень осторожно. Понял, я тебя вытащу. Спасибо. Да, мэм. Сент-Джон, это... Капитан Коури, прием. Слушаю, капитан. Тебя вызывает полковник. Он в ковчеге у себя в апартаментах. В апартаментах? Если зайти со стороны главного лагеря, за первым складом будет проход налево. Ладно, а не знаете, что ему нужно? Что-то насчет дежурств. Чё за хрень? Эй, Уивер. О, капрал Сент-Джон. Заходи, приятель. Зацени вот мою хату. Да, неплохая обстановочка. Ничего тогда. А куда бы сунули, если бы облажался? Ну, этажом ниже, на холодок. Ага, я слыхал. Она, знаешь, тоже не пришла в восторг. Да, знаю. Тебе что-то нужно? Не, ничего не надо. А хотя, знаешь, кое-что прям очень нужно. Слышишь? Слышу что? Вот, тишина. Полковник, если ты не в курсе, не фанат музыки. Видать, минанит, что ли? Это про танцы. Какие еще? Танцы. Минаниты любят музыку, у них другое. Они не танцуют. А, да ладно. Ну, вообще мне пофиг. Нужен MP3-плеер. Наушники. Хоть что-нибудь. Звука. Ты что, шутишь? А что, похоже? Ладно. Спасибо.